Привет, вы на канале ветклиники Ветокулист. Расскажу о вольерном кашле у собак. Это инфекционное заболевание, которое вызывается бактерией. Болезнь передается воздушно-капельным путем от больного животного к здоровому и характеризуется поражением верхних дыхательных путей. Симптомы вольерного кашля у собак могут включать чихание и насморк, кашель, который может быть как сухим, так и влажным, повышение температуры тела, снижение аппетита, вялость и апатия. Лечение должно проводиться под контролем ветеринарного врача. Важно помнить, что заболевание может передаваться от собаки к собаке, поэтому при обнаружении симптомов необходимо изолировать животное и обратиться к ветеринару. Профилактика вольерного кашля включает вакцинацию собак, соблюдение правил гигиены и санитарии, ограничение контакта с больными животными. Владельцам собак следует быть внимательными к здоровью своих питомцев и при появлении первых симптомов обращаться к ветеринарному врачу.